Это тема дня. Мы продолжаем. Такого снегопада давно не помнят здешние места. Непогода парализовала накануне Кубань. В краевой столице только за прошедшие сутки выпало 25 сантиметров снега. Все городские службы работают в усиленном режиме. Ресурсоснабжающие организации сформировали аварийные бригады. Все готовы немедленно отреагировать на любую нештатную ситуацию. Делается все возможное, чтобы расчистить дороги и общественные места от снега, создать условия для транспорта и пешеходов. Так написал Евгений Правышов в своем телеграм-канале. Мэр также напомнил управляющим компаниям многоквартирных домов, что тротуары и дорожки на внутридворовых территориях – это их зона ответственности. Придомовые территории необходимо расчищать и обрабатывать вовремя, чтобы жители могли свободно передвигаться без опасения получить травмы. Но, несмотря на все меры, обильное выпадение осадков в Краснодаре вызвало большой резонанс среди горожан. Многие сетовали на заснеженные дороги, кто-то убирал сам, кто-то в то же время откапывал машины из снежного плена. Соцсети пестрят сегодня различными видео. Ну и ситуацию в краевой столице обсудим сегодня с моими гостями в студии «Темы дня». Первый заместитель главы Краснодара Евгений Наумов и заместитель генерального директора по санитарному содержанию территории ООО «Мусороуборочная компания» Николай Ластовина. Николай Александрович, Евгений Михайлович, здравствуйте, я вас приветствую, спасибо, что пришли. Ну что ж, давайте в целом для начала расскажем о работе наших коммунальных служб городских в эти снежные, такие необычные для нашего региона дни. Да, вы правильно сказали, необычные, потому что снег был сильный, но это еще очень сильный ветер, шквалистый ветер, метель, можно сказать, пурга, заставила серьезно затруднила процесс именно ликвидации данного снега. Что касаемо города, мы ожидали, мы знали прогноз, были готовы. В субботу провели также мы в преддверии воскресного выходного дня оперативный штаб со всеми нашими коммунальными службами, с подрядными организациями. Мы их можем разделить на два направления. Это подрядная организация, которая занимается у нас расчисткой именно улично-дорожной сети, и подрядная организация, которая представляет Николай, она занимается у нас расчисткой именно тротуаров, остановочных павильонов, парков, пешеходных зон. То есть, если перейти к статистике, к цифрам, то на дорогах у нас именно 17 числа с 3 часов ночи мы, в принципе, приступили уже к превентивной обработке. Работало порядка 117 единиц техники. 81 единица техники, извиняюсь. 81 единица техники, то есть мы превентивно обработали песчано-соляной смесью. И дальше продолжали. Но наша работа, наверное, может быть, для граждан была не видна, потому что, повторюсь, был шквалистый ветер. Шквалистый ветер, пурга с морозом. То есть все разметало техника снова, проходила, да? буквально в течение 3-5 минут все возвращалось на свое место. Потому что несло с крыш, несло с придомовых территорий. То есть беспорядочное распределение было. Это не просто снег падает на место и ложится спокойно. И что касаемо... Это именно на дорогах работало у нас 81 единица техники. Воскресный день Евгений Алексеевич Перушов, глава города Краснодар, 12 часов мы провели оперативный штаб, когда уже более-менее стихия стала утихать, понимали, сколько, как, куда, какие силы направить. Хочу сказать сразу огромные слова благодарности это нашему строительному комплексу, строительным организациям крупным, которые по первой нашей просьбе и также сельхозпредприятия выделили свою технику. Это самосвалы, грейдера, погрузчики, там порядка 45 единиц техники они выделили нам, что большое подспорье было именно, чтобы оперативно отработать ситуацию. Ну, насколько я знаю, команда мэра еще и активно пыталась проинформировать население, в том числе в социальных сетях, по районам, по округам отчеты велись, да, где сколько работает техники, что уже сделано, для того, чтобы люди были проинформированы и знали. Во-первых, проинформированы знали, у нас вся техника обеспечена ГЛОНАССами, в принципе, можно в любой момент поднять и посмотреть, где, в каком объеме, как техника была распределена. Плюс еще, что касаемо подрядной организации, мусороуборочная компания, было привлечено порядка 600, да? Ну, наверное, вы уже подробнее там расскажете именно о своей работе. Давайте, Николай Александрович, подключайтесь к нашей беседе, расскажите, сколько техники пришлось вывести в эти дни. У нас 37 единиц спецтехники вышло, это на тротуары под металлоуборочный. И 620 человек первый день было
людей, которые убирают город, в принципе. Ну, некоторые остановочные комплексы, в принципе, и пешеходные переходы приходилось убирать 2-3 раза в течение дня, потому что то, что делалось, через там 20-30 минут все уже не видно было ни работы, и опять было заметено, заснежено. Такую злую шутку, да, погода с нами Ну, как сыграла? бы, шутка не шуткой, да, но редкое явление. Мгм. Так как у нас как бы город немножко южный, людей у нас на такой вид работы, ну, на такой большой снег как бы не предусмотрено много. Как Она выходили из постоянно. ситуации? Ну, работала техника по тротуарам. В принципе, с началом снегопада у нас техника вышла вся, и люди вышли все, начали убирать, расчищать, чтобы, ну, не было, не ждали, когда будет критическая масса снега, и Мгм. в течение суток все время проводились уборку Давайте еще раз объясним. Ваша компания занималась расчисткой городских тротуаров, парков, скверов, тротуаров, да? да, скверов. Ну, скверы немножко оставили на потом, убирали в основном тротуары, проходные места, где люди проходят в большей части, остановочные комплексы и пешеходные переходы расчищали. Это Мгм. была первая задача. Машины, естественно, ходили по тротуарам, расчищали проходы, но людей больше ставили на пешеходные переходы и остановочные комплексы. Ну, я в сегодняшнем блоке не могу просто обойти, наверное, не коснуться нареканий, да, каких-то городских жителей, которые писали у себя в соцсетях и где-то обсуждали, что, мол, чистятся только центральные улицы, а вот где-то на окраинах там хуже эта работа ведется. Давайте вот Ну, здесь как бы так ясность сказать несем, нельзя, расскажем. что окраины не чистятся. На окраинах тоже улицы есть центральные, в микрорайонах улицы центральные, которые чистятся. У нас часть тротуаров, которые есть у нас в контракте, мы их чистим. Есть часть придомовые территории, которые чистят управляющие компании. Мгм. Евгений Есть Михайлович, частные что дома. должны чистить управляющие компании? За что они отвечают для того, чтобы люди могли свободно передвигаться в такие места? Управляющих компаний это их придомовая территория. У нас многоквартирные дома, наверное, сейчас уже очень большой процент, в цифрах могу ошибиться, сформированы земельные участки. Сформированные земельные участки стоят на кадастровом учете. Соответственно, это придомовая территория, которая принадлежит собственникам многоквартирных домов и передана в управление. Управляющая компания, ТСЖ, той форме управления, которую выбрали жители. Соответственно, это их зона ответственности по приведению в нормативное состояние их придомовой территории. А что касаемо уже за придомовой территорией, это зона ответственности наша. Мгм. Но вот здесь хотел бы еще, знаете, очень есть положительные примеры, те, которые мы видели с вами в соцсетях, да, когда люди, хозяйствующие субъекты, мобилизуются, Тем берут более в это руку на лопаты. выходные, да, Да, тем более пришлось? это был выходной день. Вечер вообще был прекрасный. Многие, я видел даже ролик в соцсетях, где родители, видно, по какой-то группе детского сада вышли и расчищали, там человек, наверное, 40 мужчин, расчищали территорию детского сада. Я видела даже кто-то в костюме динозавра. Ну, это в Динозавра костюме как-то, да, динозавра, это, наверное, решили, больше да, там юмор разнообразить. был, а это реальные действия, которые были сделаны. Предприятия, которые выходили в свою территорию, подъезды к своим территориям, не ждали, пока к ним придут на помощь, а брали и расчищали. Это тоже очень положительные примеры. А что касаемо то, что вы говорили, люди к нам позже пришли, к нам раньше пришли, есть определенный алгоритм, который подразумевает в первую очередь очистки, это центральные, То есть магистральные. какие-то нормы, да, есть, Да, по которым абсолютно как раз верно. такие службы и работали. По которым есть определенный алгоритм, по Мгм. которым работают наши службы. В первую очередь это центральные магистральные улицы, это те улицы, по которым ходит общественный транспорт. На оперативном штабе, который мы проводили вчера, мы акцентировали еще внимание, и все у нас прошло штатно в плане того, что мы расчистили те дороги, по которым ходит общественный транспорт, который доставляет деток в школу, подвоз детей. Мгм. Подвоз детей. И все школы у нас заработали в штатном режиме. Мы акцентировали внимание на расчистку дорог к социальным объектам. Это школы, детские сады и объекты здравоохранения. То есть все подъезды были обеспечены нами и расчищены. В удовлетворительном состоянии были дороги. Все могли проехать. Чуть быстрее, чуть медленнее, но проехать могли все по основному направлению. Так что вот здесь мы, ну, можно, конечно, говорить, почему к нам не зашли. Дойдем. Есть первая, вторая, ну, очередность именно расчистки. Сейчас центр вычистили, все мы видим, что практически Можно голый приступать и асфальт. дальше. Да, голый Мгм. асфальт. Сейчас будем расходиться по периферии. Соответственно, сельские населенные пункты, главы округов получили четкие указания и привлекали каждый на своей территории хозяйствующие субъекты по привлечению транспорта.
Вот по моим данным, ну, самый большой наш Прикубанский округ, без помощи там каких-то контрактных систем, фирмы выделили порядка 20 единиц спецтехники, которая уже регулировалась именно на территориях. Сельские округа, вы знаете, большие у нас в Прикубанском округе, Березовский, Елисаветинский, Калининский сельский округ. Большие территории, которые нужно было все обеспечить проездом. Я хочу добавить, что накануне снегопад остановил и воздушное сообщение. Аэропорт краевой столицы весь день не принимал, не отправлял рейсы. На взлетно-посадочных полосах работала техника. Сегодня работа возобновлена. В каком объеме, сейчас узнаем все подробности. На связи с нами Виталий Коренюгин, руководитель пресс-службы базы «Аэро». Виталий, здравствуйте. Добрый день, коллеги. Расскажите, поделитесь информацией, сколько рейсов были задержаны накануне? Ну, начнем с того, что аэропорт, как и весь город, вчера подвергся нашествию стихии, разгул такой, обильный снегопад, и мощный циклон накрыл, конечно, и воздушную гавань. До утра, до 8 утра, конечно же, мы принимали и выпускали рейсы. Но, к сожалению, в связи с ограничением видимости и обильным снегопадом, обильными осадками, которые накрыли аэродром, мы вынуждены были ограничить приемы выпусков и приступить к расчистке. На самом деле, здесь уже надо сказать, что это третий случай за январь, когда аэропорт подвергается таким испытаниям, обильным осадкам, снегопадам. И все наши службы уже заранее, предвидя прогноз, зная о надвигающемся циклоне, естественно, были готовы. Расстановка сил и средств проводится заблаговременно, консолидируются все усилия. Более 10 единиц специальной техники уже готовится перед началом снегопада на аэродроме. И как только начинаются первые осадки, происходит обработка химреагентами, начинается расчистка аэродромных покрытий. Таким образом, 8 аэропорт был закрыт, и 10 рейсов авиакомпании отменили, потому что прогноз был неутешительный, и снег должен был продолжаться весь день до полуночи. Всего было задержано 16 рейсов. В этот момент, в момент задержки рейсов, все происходит по стандартам, которые утверждены федеральными авиационными правилами. С пассажирами работают представители авиакомпаний, аэропорт в части, если он обслуживает авиаперевозчика как представитель, что в случае с авиакомпанией Nordwind происходит, мы являемся агентом этой авиакомпании и работаем с их пассажирами. Всех пассажиров задержанных рейсов обеспечивается напитками, горячим питанием. Почти 250 пассажиров были размещены в гостиницах, потому что рейсы были перенесены. Вылет рейсов был перенесен на 18 января после полуночи. В 0 часов аэропорт, практически ближе к полуночи, аэропорт подготовил перрон, взлетно-посадочную полосу и рулежки к работе, и с 0 часов начал работу. Все 13 задержанных рейсов были отправлены до 9 часов утра по своим маршрутам. То есть сейчас, получается, удалось уже восстановить весь график, да, все задержанные рейсы? В настоящее время аэропорт работает по расписанию в штатном режиме, без сбоев, никаких проблем с обслуживанием рейсов нет, поэтому все принимается по расписанию. Спасибо вам большое, Виталий, за подробную информацию. Это был Виталий Коренюгин, поделился с нами о том, как восстановлена сегодня работа Краснодарского аэропорта. Мы же в студию возвращаемся, говорим о том, как устраняются последствия снегопада в краевой столице. Евгений Михайлович, если все-таки закрыть тему, которая у нас была до звонка, да, с какими-то нареканиями и ясность опять же внести, многие люди опубликовывают в соцсетях ролики о том, как снегоуборочная техника движется, но, к сожалению, снег летит мимо и все разносит. Вот давайте сейчас расскажем горожанам, что
этот ролик никакого отношения к Краснодару не имеет, так, насколько я Ну, уже знаете, поняла это до эфира? курьезное видео, которое ходит в соцсетях, вот, которое сейчас показывается на экране, это Мгм. никакого отношения к нашему городу не имеет. Потому что многие сейчас его постят. Это у нас даже такой техники нет. Просто Мгм. вот, дорогие наши жители города, ни у нас, ни у В подрядной наличии нету. организации, да, в наличии такой техники нет. И если уж вышла краснодарская техника на улице, то мы убираем снег, а не мимо, да? Да, мы убираем снег, а не мимо. И у Ну, нас определенные комбинированные дорожные машины, которые ходят. мгм. Вот здесь вот в этом плане еще хотелось на что отметить. Вот при всей загруженности, вы все понимаете, что весь край, да, у нас засыпало вчера в такой неблагоприятной ситуации было. Ну вот совместно с администрацией Краснодарского края большое им опять же спасибо. Мы попросили для усиления, и нам выделили, Дополнительно. да, нам дополнительно, вот именно на эту пиковую нагрузку, Мгм. нам 10 машин именно КДМок выделили, что, ну, дало нам большой, так сказать, вот такой временной промежуток, когда мы стартанули и основную массу счистили с центральных городских улиц. Мгм. Давайте расскажем, есть ли какая-то, быть может, горячая линия открыта, номер телефона озвучим, куда могут жители краевой столицы обратиться, если у них есть какие-то предложения по уборке снега, быть может, где-то еще не убрано, а вот там острая необходимость сегодня. Всем известный наш телефон 112. Единая диспетчерская служба, она уже дальше мобилизирует, собирает все предложения, доносит до всех структур, которые каждый за свое отвечает. В целом, если какой-то небольшой предварительный, да, так скажем, анализ проводить, насколько оказались готовы наши городские службы к такой внештатной ситуации? Вы знаете, наверное, готовы, не готовы судить, наверное, нашим жителям. То, что город мы привели в удовлетворительное состояние, я могу сказать с полной ответственностью. Мгм. Ну и еще один немаловажный момент. Все мы понимаем, что сейчас рано или поздно начнется потепление, и весь снег, который даже на крышах сейчас есть, он начнет таять. И если за ночь будет опять понижение температуры, то образуются сосульки. Мы уже их видим на многоквартирных домах, понимаем, что это тоже весьма опасное явление. Кто отвечает за их уборку и куда могут жители обратиться для того, чтобы как-то тоже этой работе посодействовать? Вот, пользуясь случаем, хотелось бы обратиться ко всем хозяйствующим субъектам. То есть это ответственность именно собственников зданий, строений, сооружений. Но если, уважаемые жители, вы видите, что на крыше какого-то дома с водосточной трубы появилась наледь, я убедительно вас прошу также сообщать нам в единую диспетчерскую службу, чтобы мы оперативно уже выходили, искали собственника, либо принимали меры для ограждения этой ситуации, чтобы не допустить, не дай бог, какой-то беды. Ну, то есть еще раз подчеркнем, что нужно работать в таких ситуациях сообща, вместе, да, Сообща, и да. подключаться по возможности, а не только какие-то жалобы направлять, да, в городские службы. Спасибо вам огромное за то, что пришли, за этот эфир. Напомню, в студии «Тема дня» был первый заместитель главы Краснодара Евгений Наумов и заместитель генерального директора по санитарному содержанию территории ООО «Мусороуборочной компании» Николай Ластовина. «Тема дня» свою работу продолжит. Не переключайтесь.